Ребята, мой котенок Ёша по имени, это девочка. Она проголосовала сделать просто хвостик. Вот хвостик. Первое. Второе, она проголосовала, чтобы я не делала макияж. Я его не делала, на самом деле, ребят. Вы же начали писать, ты делала макияж. Я не делала макияж. Мы же договаривались с вами. Я не делала макияж. И дальше у нас каким там по счету, потом еще третье. Про помаду я там, сняла уже, но так получилось, что я забыла про помаду, поэтому помады не будет. И чтобы я еще не кушала. И всего из этого видео будет там 4 части, да. Ну что, оно разделится на 2 типа, утром, вечером, там, днем и так далее. Вот. Сейчас, Ёшечка. Лёня, Ёш, хочешь сказать что-нибудь для своих подписчиков? Что хочешь им сказать? Скажи привет. Скажи здравствуйте, мои подписчики дорогие. Здравствуйте, меня зовут Лёша. Я очень люблю сниматься на Настин канал, обычно сонный. Да, ну вот она. Ой, обожаю Ёшку. Она такая смешная, на самом деле ей, наверное, месяца 4 или 5, не помню, да. Она вот такая вот миленькая. Трехцветная девочка. Да. У меня была черная кошка, ее собаки съели. Да, вот так. А потом серую кошку забрали вообще. Она на улице гуляла, ее потом украли. А это вот со мной. Да? Ну да. Вот. И, ребята, следующий у нас вопрос, да, идет про то, чтобы я... Давайте сделаем опрос. Ёж. Давайте сделаем опрос. Не знаю даже какой. Трудный выбор. Испугалась. Иди ты сюда. И вот. Ты ж мой самый главный персонаж в сегодняшнем видео. Ты так боишься? Да, вот. Мы с ней прям похожи. Да? Да, вот. В сегодняшнем видео... Давайте вот так сяду на красивый фон. В сегодняшнем видео у нас должна была быть, получается, какой-то еще вопрос. Ёж, какой у нас был еще должен быть вопрос? Должен был быть вопрос, пойду ли я на улицу. Да, с ней на улицу гулять. Да, еще был вопрос. Какой был еще вопрос? Ты помнишь, Ёж? Еще был вопрос, буду ли я обедать. Потому что уже обед. Да, буду ли я обедать? Два вопроса. В общем, да. Даешь. Скажи, отстаньте от меня. Нет у меня уже больше сил участвовать в твоем этом видео. Она готова как будто бы отрубиться. Если она уснет, то я попозже чуть видео сниму. Да, вот так получается. Да? Да? Ладно, давайте сейчас быстренько снимем, просто она будет дальше спать. Ребята, у нас следующий вопрос. Первый вот этот вот. Буду я кушать, второй не буду кушать. Давайте спросим. Ёша, я буду кушать или я не буду? Ну, нет. Вот сюда, смотри, я буду кушать или я не буду кушать? Ёш, я буду кушать или не буду кушать? Она первую взяла. Так, а какой у нас был еще вопрос, ребят? Кто помнит? Вот вроде бы сама только что сказала, я сама. Так, ну первый вопрос, я буду обедать.
Ну иди пообедай пока. Так, а следующий вопрос у нас какой должен был быть? Ёж. Давайте следующий вопрос я сама сейчас придумаю, поскольку у меня голова целая. Давайте, не знаю, что можно быть. Давайте спросим вопрос. Я сегодня буду снимать лизуны? Сейчас разложу. Смотрите, опять же, первое буду, второе не буду. Иди сюда. Смотри, я буду снимать или я не буду? И она, как вы видите, выбрала первый. Да. Поэтому я не буду снимать. Да. В этот раз вот так все. Сделали опрос, сейчас буду обедать. Сегодня, ребят, самый обычный день, скажем так, из моих каникул. Да. Уже по счету 8 ноября. У меня нечего кушать. Ладно, у меня есть что кушать, просто я так прикалываюсь, да. Я хочу творог. Творожок. Я больше творог есть. Да. Заодно покажу, как я питаю. Да. Я еще блин. Ешь, да, вот так, да. Да, вот так вот. Творожок. Там чисто, если что, поэтому вообще. Вот она. Вилка. Так. Давайте возьмем что-то. Тарелка. И в моем самом главном рецепте это мед. Мы что будем делать вкусненькие начинки. Я сейчас эту штуку буду вам показывать. Так, что мы сначала делаем? Вываливаем творожок. Ну, ничего такого. Хорошенький. Все, что мы сейчас будем делать, это как и есть можно, так и все можно. Дальше добавляем примерно сметанка жидкая, я как добавлю так чуть-чуть. Да. Если что, я просто так вот принесла. Это что тебе писать, я облизываю, там. Да. Самое главное это мед. У меня свойский мед, а у нас дома нету меда. Это мне там дали нам родственники, да. Но это тоже не сильно много. Да, ну вот эту массу всю между собой смешать. Ой, как с горем напополам. Но перемешать все-таки ее надо. Да, иначе если у вас будет тут медом больше, тут мало меда. Это вообще невкусно. И как всегда, Ёша, вон она вот, она улеглась спать. Да. В принципе, у нас-то всегда. Да, она вот так покушает. Там, да, через раз ее. Ну, я боюсь на улицу, конечно, гулять. Когда я одна дома. Ну, как бы не одна дома, просто мама с папой работают и видео снимаю. Да, и дома убираюсь. Так, ладно. Так, примерно все это надо прям до однородной массы прям домешать. Кстати, да. Я просто там как бы, не знаю, ребят, как я просто снимаю на телефон, только что у меня память кончилась, и я удаляла одно приложение, которое мне не надо. Да, ну приложение, да.
достаточно вкусная масса, то есть ее можете просто так едать. Хотите, напишите в комментариях, вы умеете готовить блины? Я практически умею. Но тесто замешиваю и жарю. Ну, мама иногда со мной стоит, чтобы мне помочь. Ложкой не ошибиться. Так. Мешаем. Кстати, ребят, подписывайтесь на мой канал. Потому что я все снимаю за один день. И я могу не успеть. Поэтому помогите мне. Да, и тем более вот так вот, смотрите, вы когда положили, совсем чуть-чуть надо так вот прижали. И еще один раз. И чуть-чуть опять прижали. И тадам. Не знаю, пока что я до начинки только добираюсь. Так, ребята, я вот уже добралась. Да. Меня опять память была переполнена, а я один кусочек отпустила. Да, вот где была. Я тут добралась до начинки. Давайте сейчас попробуем блинчик с начинкой. Что я вам, ребят, скажу? Натуральный, вот как я вам сейчас сказала, если вы сделаете точно так же, у вас получится натуральный блинчик. Если там покупаете в каких-то магазинах, там, знаете, блинчики там с творогом, изюмом, вот такой же творог можете сделать самому. На самом деле вам много ничего не понадобится. Вам понадобится всего лишь творог, сколько вы хотите. Если уж очень жидко, если у вас сметана буквально меньше чайной ложки, прям вот меньше, прям половины, прям меньше чайной ложки надо. Половину чайной ложки, вот так даже. Вот все, и меда по вкусу добавляйте. Вообще вкусно. Мне кажется, весь секрет был в меде, потому что, мне кажется, без меда бы ничего не получилось. Да. Поэтому все только благодаря меду. Вот так вот. Да. Ребят, на видео я кушать, конечно же, не буду. Да, вот так. Давайте всем пока-пока. Вторая часть уже скоро выйдет. Ну, не буду об этом говорить. Да, и ждите третью часть. Подписывайтесь на мой канал. Тык. Все. Давайте, до скорой встречи.